Добрый день, дорогие земляки! Добрый день, уважаемые гости нашей прекрасной Тинозерской земли! Мы очень рады приветствовать вас в этой новой встрече с вами! С праздником всех! Счастья всем! Вдохновения! Любви! Здоровья! Хочется поблагодарить организаторов этого замечательного праздника за предоставленную нам возможность повеселиться и подурачиться, что мы и делаем. Все вы, наверное, с детства помните детскую песенку про серого козлика. Помните? Вот сейчас она прозвучит в исполнении детского хора. Встречаем, детишек, ваши бурные аплодисменты. Звучит для вас песня про серого козлика. Жил-добыл у бабки козлик, серой масти козлик был. Его бабушка любила, и он бабушку любил. Но в его исполнении звучит песня про серого козлика. Как много бабушек хороших, как много старых имен, но лишь в одну из них наш козлик был окончательно влюблен. Козлик, зачем ты в лес пошел таежный? Звучит песня про серого козлика. Козлик серенький у бабули жил, он и травку ел, и водичку пил. Его бабушка в лес постелила, счастьем радужным жизнь была полна. Только вот беда, был прям козел, в лес дремучий раз, да учался он. Серый бабушку не послушался, беленый козел, ох, наслушался.
веку, уж не снятся сны. Они дарят вам музыкальный подарок. Песня про серого козлика. Солнечный гора. Звучит песня про серого козлика. Я ни крошечки не ела во день, который день подряд. Исхудала так, что просто кошмар, даже волк не рад. А сейчас ты съешь большой чебурек и сочный антреко. Даже этот старый глупый козел сойдет за первый сон. Кози, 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 миленький мой, у меня текут как слюнки рядом с тобой. Только ты поверь, бояться меня не надо совсем, я просто тебя съем. Кози, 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 миленький мой, у меня текут как слюнки рядом с тобой. Только ты поверь, бояться меня не надо совсем, я просто тебя.